Вы видите эту толпу? Все они собрались здесь, чтобы купить квартиру у моря. И знаете что? Цены всего от 3 миллионов бат. В элитном районе Пхукета и до моря всего 10 минут. Такие предложения бывают крайне редко. Застройщик уже завоевал надежность и доверие и построил десятки лучших проектов. А прошлые проекты раскупили за сутки после старта продаж. И судя по статистике, этот проект тоже уйдет очень быстро. Хочу сообщить вам, что на One Bedroom S и One Bedroom M есть скидка 200 тысяч бат, а на One Bedroom Plus 500 тысяч. Старт продаж завтра в 9 утра. У вас еще есть несколько часов, чтобы забронировать апартаменты по сладкой цене. Напишите в комментариях слово «квартира», и мы пришлем презентацию проекта.